Добрый день всем. Сегодня 13 июня 2024 года, город Полтава. И мы находимся на одном из предприятий, которые заказали у нас гальваническую линию. И хочу сегодня показать краткий процесс и алгоритм работы данной линии. И потом сделать описание, что, сюда, что входит в эту линию и ее характеристики. Так вот выглядит линия. Линия предназначена для цинкования барабане и на подвесе с голубой и желтой пассивацией. Первая двухсекционная ванна, ванна электролитического обезжирения и ванна горячей промывки с нагревательными элементами, аноды и контактная группа для установки барабана и подвески. Данная конструкция, которую я держу в руках, это основа будущего подвеса с контактной группой на три положения. Также присутствуют два контакта для непосредственного привода механизма барабана. Они есть на каждой ванне. Следующая ванна односекционная, это ванна холодной промывки с переливным карманом. И конструкция для установки барабана. Имеется, имеется непосредственно набор воды, установлены сливы. Следующая двухсекционная ванна ванна травления и ванна холодной промывки с переливным карманом. Четвертая ванна, ванна цинкования и ванна улавливания. Установлены металлические аноты, сам техпроцесс щелочной с дополнительной добавкой сюда э, цинка. Ванна холодной промывки, ванна осветления, ванна холодной промывки с переливным карманом и ванна прозрачной голубой пассивации. ванна промывки после пассивации и сейчас в конце стоит ванна для стравливания подвеса вот такого вот типа подвес он предназначен для установки и закрепления непосредственно изделий пружина вот такая вот пружина на 15 изделий. И сейчас будем делать процесс, я буду тоже снимать и комментировать видео. Готовый подвес с установленными пружинами. Сейчас будем делать процесс покрытия. Первый процесс электрохимическое обезжиривание. Одна минута. Данный этап пока отрабатывается в ручном режиме. Повторюсь, будет работать установлен здесь передвижной манипулятор для передвижения тяжелой конструкции подвеса и непосредственно барабана. Наблюдается реакция процесса обезжиривания. данной линии установлен источник питания 15 вольт 200 ампер с выносным блоком управления. Вот такой вот выносной блок управления. Силовая часть находится за стенкой. 15 вольт 200 ампер от компании ПВП, город Киев. таймер показывает полторы минуты, окончен процесс следующим этапом после процесса электролитического обезжиривания идет горячая промывка в денизированной воде вторая дополнительная промывка в холодной воде комнатной температуры И переносим процесс непосредственно в ванну травления 3-5 минут. Пока идет у нас процесс травления, немножко хочу сказать про ванну цинкования. У нас здесь технолог... у нас идет щелочной процесс цинкования с блескообразователем. Установлены аноды сталь и дополнительно для корректировки электролита используется цинковая пластина, которая периодически завешивается в ванну для пополнения недостающего цинка в самой ванне. Ну, завешивать. То есть процесс растворения цинка идет и без электрического тока, Процессе, электрохи... процессе химической реакции между цинком, щелочью и стальной пластиной. То есть можно наблюдать растворение цинка. И в процессе непосредственно электрохимической реакции, когда скорость растворения цинка увеличивается. Таким образом, лаборатория делает анализ на количество цинка в ванне и дополнительно подвешивает пластину или ее снимает. Так, закончился процесс травления. Возвращаем на одну ванну, делаем промывку и нейтрализацию кислой среды. Дополнительно еще делаем финишную промывку в денизированной воде. и непосредственно сам процесс цинкования. Производим толчок тока 200 ампер 5 минут, затем снижаем плотность тока до 150 ампер. 150 ампер на площадь деталей это, это 1,5 ампера на дециметр квадратный. Наблюдаем непосредственно процесс цинкования. Закончен процесс цинкования. Делаем несколько этапов промывки. Следующий этап это осветление. Дополнительная промывка после осветления. и голубая пассивация цинка. Буквально одна минута. Закончен процесс пассивации. Дополнительная промывка. Процесс пока отрабатывается вручную, потому что здесь будет до линии еще стоять передвижной манипулятор для работы с барабаном и на подвесе он еще не установлен вот здесь вот вдоль линии такое вот качество получается изделие вот до покрытия и после цинкования процесс цинкования был произведен в электролите щелочном полублестящем при повышении, повышении плотности тока и увеличении продолжительности процесса с данного электролита можно получить изделие еще более высокого качества непосредственно с большей степенью блеска. Технологические возможности данной линии позволяют цинковать изделия из стали и делать желтую или прозрачную пассивацию с общей площадью обрабатываемых деталей до 25 метров квадратных. Это в барабане или на подвесе. Дополнив линию несколькими ваннами цинкования и увеличить мощность источника питания или поставить дополнительный источник питания, можно увеличить продуктивность данной линии в несколько раз. Всем спасибо за внимание. Хорошего дня.